Так, хочу еще вам показать наглядное видео, то, что бывает, когда порван пыльник и хозяин забивает болт, ну или не видит, то есть вот так вот бьет коррозию шток, и потом начинается в рабочих местах, зуб подгнивает, идет усилие, и он стоит тонким, то есть вот с краю толщина зуба, и вот по центру, насколько он тоньший. Смотрите, это не силовая часть, а вот со второй стороны, где стоит редуктор, то есть вот тоже крайние зубья, и вот центральные рабочие, смотрите, насколько они изношены. То есть вот так вот. Еще помимо того, что выбивается по центру, еще бывает такая гниль от зубьев. То есть вот толщина родного зуба. И вот то, что осталось. Так что, я думаю, кому-то будет познавательно.